Так, всем привет. Такая проблема. Значит, Мондео 5 и багажник. Значит, багажник. Когда открываешь багажник, крышку багажника, она прям скрипела. Ну, прям жутко так скрипела. Прям вот начинаешь открывать, и прям вот прям скрип такой прям. Ну, это не бизнес-класс так скрипит, это точно. Вот, это я не знаю, что за скрип такой. Старой телеги какой-то, я не знаю, или скрип колеса, я не знаю, короче. Ну, что-то, ну, в общем, это вообще не нравилось. Вот, значит, ну, думаю, значит, надо искать, копать. Решил добраться до петель, до механизма, который поднимает саму крышку багажника. Чтобы добраться до туда, нужно снять сначала вот эту облицовочку. Она вот здесь вот так стояла. Вот эта облицовка. Вот. Резинку, да, резинку вот так вот я снял. Потом вот эту облицовку. Эта облицовка, она скрепится вот здесь внизу. Вот здесь вот. Раз и два. Вот таких вот два пистончика. Сначала вот эту сердцевину вытаскиваешь. Потом вот эта вот часть вытаскивается уже. То есть сначала нужно вытащить сердцевину. Их два здесь. Их вытащил. Потом вот эта сама облицовка, она, получается, поднимается вверх. То есть вот отсюда нужно ее поддеть и вверх подать. Вот, и тогда она выйдет. То есть сначала там пистоны, потом ее вверх. Здесь вот такие вот клипсы. Вот они. Медные почему-то, не знаю почему. Черт его знает. В общем, она вот так была. Я вверх поднял, все, она у меня выскочила. Вот. Дальше. Облицовка сама. То есть мне нужно было вот эту вот снять облицовочку, чтобы добраться туда до петель. Крепится вот на таких вот пистончиках. Их две штуки. Получается она... один здесь вот вверху. И один вот здесь вот сбоку. Да, вот так вот. Вот здесь сбоку. Вот. Уже их вытащил. Ну, у меня вот такая штучка есть. Не знаю даже, откуда она мне досталась. Ну, такая прям хорошая. И вот я вытаскивал клипсы, вот эти прям идеально. Кстати, продаются они на Озоне дофига. Вот, и я добрался вот до сюда, до вот этого самого механизма. То есть, механизм. И, короче говоря, думал, тут дофига трущихся частей различных. То есть, вот с этой стороны один, и получается вот с этой стороны один. Тоже вот. Так вот. Да, вот он. И, короче говоря, тут их дофига вот этих вот различных мест, где оно трется, вот эта пружина вся, вот этот механизм. Ну, думаю, с чего начать? Надо с чего-то начинать. И решила капнуть вот на это место прям. Вот на это вот. Где вот это вот вставлено. То есть вот сюда вот. То есть, да, вот сюда вот. В это место. Прям взял моторное масло. Обычное моторное масло. Ну, вот. И в шприц налил вот с иголочкой. У меня здесь в гараже валялся. Не знаю, зачем у меня валялся в гараже шприц. Ну, короче, валялся. Вот, и все, я прям сюда вот капли, вот в это место капнул, и с этой стороны капнул тоже. Вот буквально там 2 капли моторного масла этого. Потому что там особо не подлезешь смазать нормально, густой смазкой никакой. А вот это вот самый вариант идеальный. И оно у меня сразу перестало скрипеть, короче. Вообще, блядь. То есть я прям вот чудом прям попал прям в то место, где, короче, нейтрализовал вот этот участок, который мне, ну, проникал своим скрипом в самое сердце. Вот, поэтому теперь я доволен. Открываем багажник. Вот. Все четко, классно. Вообще прям. Ну что, буду собирать. Все, всем пока.